Офицер, мы просто решили дать ему свободу, выпустив на природу. Обычная утилизация. Нет, это загрязнение окружающей среды, и я оштрафую вас, если вы его не уберете. Меня здесь не было, ясно? Но ты ведь... Все могло быть иначе, друг. Кастинговое Этот был агентство. последним. Как получилось, что он не прошел ни один кастинг? Он может сыграть любую эмоцию. Радость, грусть, задумчивость, мстительность, хитрость. Знаешь профессию для тех, кто не сумел стать актером? Учитель, Нет, певец, нет, кукольник, нет, автор детских книг, нет, агент, нет, гид, нет, официант, нет, бармен, нет, жонглер. нет, циркач! Нужно ехать в цирк! В жизни не слышал ничего нелепее. Знаю, это звучит странно. Он ведь холодильник. Нет, просто у нас уже есть один.